Совершенно. Чтобы немножко расслабить мозг, мне нужно колоться. А колоться не умею, не презираю. Соответственно, я немножко набухаюсь, лучше в хлам. Братва, будь добро, будь добрее! Будь добро! Королевы наши, я души поздравляю вас с праздником. Не потому, что кто-то какой-то человек из большевиков придумал этот праздник, не потому, что он очень много любил женщин. Я вас просто поздравляю, потому что вы наш тыл. Сегодня немножко попрощался лишь на свою жену, потому что она забыла, где моя рубашка. И ведь еще расслабилась, у меня так много рубашек. Она бас-бас, я бас-бас, сухрук. Я вышел на палубу, а палубы нет. И груди руки мы. Кто поймет меня, если не ты.
В этом есть истина, родные. Будете бурчать всю свою жизнь. 150 лет вы будете жить, или 300. Иногда нужно бурчать, чтобы не путали травы с рыбасом. Я просто осознаю, что мы за них разорвем не только Ливию и Сирию, весь Дальний Восток и всю Африку за наших королев. Берегите женщин, братва.